Здравствуйте, уважаемые любители рок-музыки! Анонсирую вам новую песню рок-группы Волощука СД, которая называется «Все мы родом из детства». Эта песня про тех, кто поднялся с самых низов благодаря своей мечте, труду и упорству. Может быть, для молодых людей, не знающих, что такое жить впроголодь, покажется надуманной фраза про нищету по соседству. Но это реалии провинциальной жизни в Советском Союзе. Да и сейчас мы еще не справились с нищетой, хотя и добились определенных успехов. Еще много русских людей живут на средства ниже прожиточного минимума. Тем не менее, наша песня оптимистична, как и все творчество рок-группы Волощука СД. Мы всегда демонстрируем перспективу, либо хотя бы показываем свет в конце тоннеля. Песня прозвучит в эфире в среду, 24 февраля, 19:00. Подписывайтесь на наш канал и слушайте новую песню, чтобы узнать, о чем же мечтают нормальные люди, когда им хочется есть.